Послушайте! Горожане! Там наверху находится Бен Уэйд! Бен Уэйд! Бен Уэйд? У них там наверху Бен Уэйд! Так вот, железнодорожники хотят отправить его на поезде в Юму на казнь. Что он делает? Мы дадим наличными $200 тому, кто убьет одного из его охранников. $200 наличными. Гарантирую. Шальные деньги! $200. Гарантирую. Я вам вот что скажу, мистер! Я согласен! Дайте мои 2 сотни! Сначала убей кого-нибудь.